Уральская. Так ему тут нихуя рядышком, блядь. Присоединяются к забастовке. Акция, по предварительным данным, продлится почти сутки. До завтрашнего утра летчики спорят с руководством авиакомпании по вопросу досрочного выхода на пенсию. Они требуют сохранения предпенсионных выплат всем, кому исполнилось 55 лет. Руководство собирается увеличить этот возраст. Напомню, накануне глобальную забастовку завершила французская компания Air France. Пилоты этого перевозчика отказывались работать с 15 по 30 сентября. Надеть